Что касается э, форума, посвященного проблеме детского пьянства и наркомании, в общем-то, это был ни в коей мере не первый форум, это был второй форум, потому что первый проходил весной, э, значит, довольно э, людный был форум, в котором участвовали, э, значит, директора и... Э, значит, для родительских комитетов практически всех школ Николаева и этот форум имел свою резолюцию, на которую она вышла на, на каждую школу, которая поддержала резолюцию второго Всеукраинского родительского форума. На нем, в принципе, рассматривают самые разнообразные вопросы, э, нынешние проблемы. Но ну, а э, понимаю, сегодня подошла, подошла череда, так сказать, тематических форм. Вот это был первый тематический форм. Я же хотел уточнить. Вот, это был первый Тем... тематический. Первый, то есть посвященный конкретной теме. Да. То есть теме борьбы с детским пьянством ликвидации. и э, ликвидации. ликвидации детского пьянства и наркомании. Ликвидации. Но а, проблема очень же серьезно. И а, я хочу сказать, что многие из пришедших туда действительно понимают ее серьезность. Вот. Безусловно, то, что прошел этот форум, это очень позитивно. Безусловно, очень здорово, что создан определенный комитет, который будет, в который вошли достаточно инициативные люди, желающие изменить этот мир. И, Решить эту проблему в городе, я думаю, что за этим форумом, за этим форумом должны проходить тематические, за, нашим, за этим нашим, за, форум, нашим. за этим нашим форумом должна, должны должны проходить тематические форумы по, по различным э, проблемам родительского движения, в, в вопросах воспитания детей. То есть это и вопросы невинальной юстиции, и гендерной политики. Когда пройдет, форум город. будет, который будет проводить твой родительский комитет, ну наш родительский комитет. Ты же меня принял уже в родительский комитет? Да, ты принял, конечно же, в родительский комитет, но значит, мы дату, конечно же, обсудим. И я думаю, что но это будет в ближайшее время. Я думаю, в течение месяца мы определимся, и я надеюсь, что он пройдет до Нового года. Великолепно. Вот. А, как ты думаешь, насколько сегодня уже людей понимают, что такое ювенальная юстиция, что такое сколько? И... Ну, к сожалению, к сожалению, та часть населения, которая понимает, еще по-прежнему достаточно мало. Для многих это что-то типа китайской грамоты, ювенальной юстиции, что-то совершенно непонятно. Вот. И как бы, они затрагивают различные фрагменты, но не связывают это все в единый узор. И не понимают. То есть они говорят вот им, да, нужно, нужно там защищать права детей, да, нужно защищать. Вот. Или там... Э, в школе, в школе должны... Э, Антон, сегодня есть... мне казалось, что я на эту тему знаю все. Сегодня буквально, ну, сегодня, у сегодня, что ночью я где-то часа в два-три, 3 мне обычно все эти штуки я нахожу ночью. Я нашел, значит, интервью какого-то севастопольского парня, который показал все вот эти книжечки, которые раздают соцработники, социальные mm -hmm. психологи по школам. Книжечки там, там, там она называется, геноцид, школьный геноцид Украины. Mm -hmm. Ну, школьный, когда, название на мне сразу школьный как бы. Название цепнуло. Парень никакой, знаешь, такой, ну, не, не оратор парень, все. Но такие вещи были. Видел ты это? Ты видел это? Да. Вот, ничего, ничего, нормально, наоборот, как, раз хорошо. Ты видел это? Ты видел это? Что я не видел э, этого парня с Севастополя, парень, который показывал книжечки. Я эти книжечки, они мне как-то раньше попадались. Я их, блин, рвал, знаешь, я не придавал большого значения. Там такие инструкции, как употреблять наркотики, знаешь, там, употреблять употребляете его красиво, там шприцы меняете, там кипятите. Так как что, это реально так сегодня раздают эти инструкции в школах, он утверждает, что это по всей Украине делают. Дело в том, что последняя информация, значит, в городе Донецке, в городе Донецке, на прилавках магазинов э, появился значит появилась книга секс пособие для начинающих значит 5 -6 класса. А вот. и 6 классы круто и более того авторы утверждают, что это пособие согласовано значит это как пособие оно согласовано с миссионером образования. ты его купил Нет, я, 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 я не был там эту информацию я получил от своих коллег в родительском комитете вот, сейчас они должны ее приобрести и посмотреть но, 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 но это, это в любом случае это просто так это катастрофа. Это, это что такие учебники продаются откровенно Не, а там соцпи. И, и, и даже на то, что они называются учебниками. Это не книга, это прекрасно. Антон, учебник. давай все-таки к следующей нашей встрече да. проведем ты свое, как бы, расследование, я свое расследование, насколько это правда. Потому что он утверждал, этот парень утверждал, что такая чума по всем школам Украины. Он сказал, что это и во Львове есть, и в Киеве есть, и но мне что-то не верить. Потому что то, что он говорил, то, что он показывал, прямо эти буклеты. Ну ты понял, да, о чем я сейчас mm -hmm. говорил? Я их видел раньше. Ну, Давай подверим. Э, я тебе хочу сказать, что у нас, конечно, нет полной информации по всем школам, но многие моменты появляются в нашей школе. В частности, э, значит, есть там у нас несколько школ, где директора после прохождения определенных курсов значит, устраивают э, целые э, моменты посещения семей, сосматривать условий жизни, как пытаются как, проваривать название школы. Фамилии не говори, говори название школы. Номера. Я потом скажу. Я... Что ты боишься? Ну, не хочу сейчас. героев знаю. Так что э, все это есть и в Николаеве тоже. Мы прекрасно знаем, что 12 тысяч социальных работников, армия социальных работников вышла на охоту вот, за семьями за детьми. Вот. поэтому как бы ждать, ждать, ждать от этого какого-то позитива. Я не жду позитива это люди, которые нацелены защищать права детей в первую очередь от их родителей. Антон, если бы ты сейчас сказал, если бы ты мне сейчас позвал на э, форум под названием Ликвидируем ювенальную юстицию в Николаеве, в Украине, знаешь, я бы сказал, бы ее нереально ликвидировать. Не, не Просто нереально. Потому что такая машина реально. закручена, такая чума есть. Значит, едет, и в Днепропетровске они создали так называемый комитет противодействия. Внедрению ну, ювенальной вести. А я Сынку, ты ж, я ж, да. Да. Тебе, кстати, звонили поэтому? Оно же в интернете уже есть. Есть. Ты его уже создал, или, Интер... комитет? Николаев. комитет, в Николаеве? Нет, я еще, я еще не занимался этим Николаевым, но, значит, это первый опыт Днепропетровска. Почему? Потому что там... Это один из пилотных городов по внедрению ювенальной а -а -а. Но, Поэтому... Значит, ну и там есть и Ахана Керестиня, лидер ну, практически, да, Радистского -а -а. комитета Украины. Вот. Поэтому, поэтому там вот эти процессы. Но я думаю, что неизбежно мы должны делать тут то же самое. А нужно делать срочно. Если, если этого не будет, как-то сопротивляться. Если uh, этого не будет, то начнется просто массовый отбор. как ты думаешь, детское все-таки детское пьянство можно ликвидировать или нет? Я уверен, ты знаешь, я уверен на сто процентов и хотелось бы мне команду взять те, которые уверены, можно его ликвидировать или нет. Я мнение откровенно конечно только откровенно я не думаю что что его возможно сократить на сто процентов полностью уничтожить но значительно нет, сократить 100, и загнать куда-то в угол для, то есть чтобы это были какие-то единицы щит спасибо дорогой